расскажи. Скажи, кто в доме хозяин? Скажи, кто в доме хозяин? Блин, надо погладить еще кошку. А, не. Висюлечка. Давай, погладь, Хаски, кошку. Погладь, погладь. Правильно, вот так вот гладят. Да вот вы девочка. Да ты моя радость. Но она не хочет, чтобы ее гладили. Боже ты мой. Давайте, глянь. Да, какая собака. Мне кажется, они найдутся общий язык. Я боюсь, что бы Хася безгласная осталась.